Ребята, сегодня был поистине волшебный день. Под обычно спокойным ночным небом Эль-Пасо атмосфера преобразилась, став неописуемой. Это был не просто концерт, а момент, когда казалось, что судьба переписывается. Фиолетовые огни тысячи ярэ-муай-бомб мерцали, словно живые созвездия, но среди этого великолепия возникла странная тишина, которая повисла, гнетущая, словно весь стадион застыл в одном неподвижном мгновении. Затем, без предупреждения, все разрушилось. В центре сцены появились две фигуры, излучающие неоспоримый магнетизм. Чон Ченгук и Ким Тэхён стояли так близко, так пристально, что грань между совпадением и чем-то более глубоким размылась. Их взгляды говорили громче, чем аплодисменты толпы, и в этот короткий миг тысячи пар глаз, казалось, поняли, это было не просто выступление. В первую секунду не было произнесено ни слова, но именно тогда все казалось наиболее мощным. Их взгляды говорили на языке, не нуждающемся в переводе, их дыхание, казалось, синхронизировалось, создавая ритм, который могли почувствовать только они двое. Когда Тэхён медленно поднял руку и обнял Ченгука за плечо, мир, казалось, рухнул в этот простой миг. Это был не просто жест дружбы, нет, это казалось слишком глубоким, слишком реальным, слишком честным. И в одно мгновение стадион взорвался. Раздались крики, эхом разнеслись истерические вопли, и тысячи сердец разбились в одно мгновение, осознав, что, возможно, они стали свидетелями чего-то гораздо большего, чем просто концерт. Но подобно внезапно надвигающейся буре, атмосфера резко изменилась. Из почти болезненной нежности они превратились в две фигуры, наполненные огнем. Пульсирующий ритм песни BTS Run сотряс весь стадион, и, не дав никому оправиться от прежних эмоций, Тэхён и Ченгук превратились в неудержимую силу. Каждый их шаг с поразительной точностью достигал сцены, каждое движение ощущалось как взрыв энергии, направленный прямо в зал. Исчезли теплые объятия, осталась лишь дикая интенсивность, обжигающая страсть и синхронность, слишком идеальная, чтобы быть случайностью. Тэхён двигался с почти опасной аурой, его взгляд был острым, как нож, готовым пронзить любого, кто осмелится бросить ему вызов. Он не просто танцевал, он вкладывал в каждый ритм необузданные эмоции, которые трудно было описать. Ченгук, с другой стороны, демонстрировал свою самую доминирующую сторону, его тело двигалось с такой скоростью и силой, что сложная хореография казалась пустяком. Блеск пота на его лице был не просто свидетельством его упорного труда, но и символом непоколебимой преданности. И когда они стояли бок о бок в центре сцены, мир, казалось, снова остановился не потому, что он был неподвижен, а потому, что никто не мог оторвать от них глаз. Среди быстрых движений и прерывистого дыхания были маленькие моменты, которые ощущались наиболее глубоко. Краткий зрительный контакт. Слабая, почти незаметная улыбка. Синхронность, которая превосходила репетицию. Все это создавало скрытую историю, которую могли уловить только те, кто действительно внимательно следил за происходящим. Казалось, что посреди безумного ритма и изнурительной хореографии Тэхён и Ченгук разговаривали друг с другом, молча, без слов, но с такой искренностью, которую невозможно было скрыть. Когда песня закончилась их культовой позой, аплодисменты сотрясли стадион, словно землетрясение. Они стояли рядом, все еще тяжело дыша, но их улыбки, обращенные к камере, были полны смысла. Это был не просто взгляд удовлетворения после успешного выступления, это был сигнал, послание, висящее в воздухе, ожидающее интерпретации миллионами людей по всему миру. И, конечно же, через несколько минут социальные сети взорвались. Видео с их объятиями распространились как лесной пожар, вызвав споры, предположения и надежду. Но ночь еще не закончилась. Когда они подошли к сцене ближе к зрителям, энергия только усилилась. Тэхён непринужденно бросал пристальные взгляды на толпу, словно выбирая сердце, чтобы разбить одно за другим. Ченгук же, напротив, излучал безудержную радость, прыгал, улыбался и давал почувствовать себя на каждом углу стадиона. Вместе они были не просто исполнителями, они были центром притяжения, притягивая к себе все эмоции. В коротком, но значимом разговоре Ченгук наконец-то раскрыл нечто, что снова изменило атмосферу. Он сказал, что момент их первых объятий заставил его почувствовать себя дома.
Это простое слово, произнесенное с такой искренностью, мгновенно вызвало новую волну эмоций среди фанатов. Тэхён лишь улыбнулся своей фирменной квадратной улыбкой, на этот раз более глубокой, мягкой, словно несущей в себе тысячу невысказанных смыслов. Последовавшие закулисные кадры еще больше укрепили уже сложившуюся картину. Их видели репетирующими до поздней ночи, поправляющими движения друг друга, смеющимися, а затем возвращающимися к серьезному настроению. Не было ни гламурных камер, ни грандиозной сцены, просто два человека, усердно работающие, поддерживающие друг друга и, возможно, заботящиеся друг о друге. Все это отчетливо отразилось на их выступлении на сцене в тот вечер. И когда произошел спонтанный момент, когда Чингук повторил походку Тэхёна и внезапно оказался в его объятиях, стадион снова взорвался аплодисментами. Это не было постановочным, не было запланированным. Это было естественно. Это было реально. И именно поэтому его воздействие ощущалось во много раз сильнее. Первый вечер тура запомнился не просто как впечатляющее выступление, а как коллективный эмоциональный опыт, бросающий вызов логическому объяснению. Ким Тэхён и Чон Чингук не просто выступили, они оставили след. След, который заставил миллионы людей гадать, чувствовать и, возможно, надеяться. Не было никаких словесных указаний, но изменение атмосферы было ощутимым, когда медленная музыка начала заполнять пространство, успокаивая эмоции зрителей, делая их более спокойными, но все более интенсивными. Тэхён на мгновение закрыл глаза, глубоко вздохнул, а затем снова открыл их, и взгляд, казалось, хранил длинную историю, никогда полностью не раскрытую публике, создавая безмолвную связь, которая мгновенно ощущалась даже в самых дальних рядах. Затем Чингук подошел ближе, и расстояние между ними снова сократилось, что казалось непреднамеренным, но слишком синхронным, чтобы быть случайностью. Движение было простым, но именно в этом и заключалась его сила, потому что каждый их шаг казался частью более масштабного повествования, чего-то невысказанного, но легко ощущаемого каждым наблюдателем. Медленно меняющиеся огни добавляли драматический визуальный слой, создавая тени, которые двигались вместе с их шагами, делая каждое небольшое движение более значимым. Тэхён время от времени поворачивал голову к зрителям, но всегда возвращался на то же место, где стоял Чингук с нечитаемым выражением лица. Когда зазвучал припев, голоса толпы снова подхватили его, создав хор, который эхом разносился по стадиону, но все еще не мог скрыть напряжение, исходящее со сцены. Чингук на мгновение закрыл глаза во время ключевой строчки, словно полностью погрузившись в эмоции песни, а Тэхён смотрел на него с какой-то глубоко личной интимностью. Начали появляться простые, но значимые жесты руками, едва заметные, но достаточные, чтобы привлечь внимание тех, кто внимателен к деталям. Были моменты, когда их пальцы почти соприкасались на крошечном расстоянии друг от друга, что делало ситуацию еще более напряженной, чем она была на самом деле. Зрители в первых рядах начали обниматься, некоторые даже прикрывали рты, пытаясь подавить свои эмоции, в то время как другие дрожащими руками снимали происходящее на видео, понимая, что станут свидетелями чего-то, о чем, вероятно, будут говорить еще долгие годы. Снова возникли небольшие взаимодействия, на этот раз в форме непринужденных шуток, которые рассмешили публику и разрядили ранее нараставшее напряжение. Чингук, казалось, попытался сделать что-то, что заставило Тэхёна громко рассмеяться, момент, который казался спонтанным и обеспечил столь необходимую эмоциональную стабильность после предыдущей части. Свет снова зажегся, осветив всю группу на сцене, но внимание зрителей, казалось, с трудом переключалось с ранее установленной динамики. Каждый раз, когда они оказывались в одном кадре, реакция публики усиливалась, демонстрируя мощное воздействие их взаимодействия. Время шло, но энергия, созданная с самого начала, не показывала никаких признаков ослабления. Каждый сегмент ощущался как часть многослойного эмоционального путешествия, увлекающего зрителей в американские горки, охватывающие широкий спектр эмоций, но при этом никогда полностью не теряющие ориентацию. В конечном итоге вечер превратился не в серию выступлений, а в событие, которое надолго осталось в памяти, оставив неизгладимое впечатление.
И когда свет медленно погас, отмечая следующий переход, стало ясно одно: история, которую они создавали на сцене, не была по-настоящему закончена, а только начиналась.